Всем здорово! В России уже многие забили на маски и расслабились. И с одной стороны я их понимаю, но с другой стороны на эскалаторе всегда за вами может оказаться вот такой персонаж. Здорово! Поехали. Че, попал что ли? Туда можно закрывать? Ой, блин, да это я хотел закрыть, потом думаю, сейчас вся ладошка, блин, в соплях в этих будет. Ну пиздец, лучше в стоп чужая шея, да? Ой, извиняюсь, что-то не подумал про это, как-то не сообразил сразу, не сориентировался, видимо. Блин, ну хоть ладошка чистая. О. А? Ну ты чихаешь. Что, зарядил, что ли? Да, блин, я хотел это просто чихнуть, не моргнув, и про руку, видать, забыл. Ой. Спасибо. Спасибо. Ты что ты будешь? Ага. Спасибо. Блять, зачем так делать? Чего, попал? Я теперь вся в ваших слюнях. Блин. Фу. В своем, блядь, месте. Чего? Да вы что переживаете? Пусть эти в намордниках переживают. Мы-то с вами знаем, что этих вирусов не существует. Вы что? У меня просто в нос, наверное, что-то. Малышек, вы так чихнули, что вы обрызгали меня. Попал? Ну вы не переживайте, у меня знаете, как бабка говорила? Как говорится, слюни передали, ближе стали. Бля, это пиздец какой-то вообще. Меня Стас зовут. Ну чего, реально же сближает это как-то роднее, что ли, сразу становятся люди. Чего она так побежала? Ой. Ой. Чего? Да ну, блин. Рот закрывайте. Да ну вы сами без маски. Ну чего? Ой. Ну что там в нос попало, походу. Ой. Чего? Чего фу-то сразу? Что естественно, то не без. Чего фукать-то, я не пойму. Понял? Ой. Чего? Опять фукают. Что такое? Что они все фукают? Ну мы же нашли причину. Ковид, что ли? А? А? Вы так посмотрели, как будто верите в вирусы. Нет, вы просто весь затылок обхаркал. А что сделал? Весь затылок. Обхаркал? Ой, извиняюсь, пожалуйста. Сопли свои закрывай. Да я прикрыл, а видать там сквозь щели просочилось каким-то образом. Твои дырки может просочиться в другой вещи. Господи, звучит не очень. Очень убедительно данный мужчина сказал, что в моей щели и дырке может просочиться что-то еще. Как-то сразу же перехотелось дальше продолжать с ним шуточки шутить. Как настоящие, да? Не настоящий, что ли? А? Не настоящий? Конечно, компьютерная графика. Конечно, вы что, это же сейчас, ну, тут знаете, сколько мониторов, вот они в круг вот так вот стоят, все эти мониторы. А? Да, конечно. Тут даже они по вечерам делают вид, что якобы аквалангист залезает, тоже там плавает. А по факту нарисовали на планшетике, все, запустили, вот он и идет, картиночка. Ну, качественно, да? Прорисовка, конечно, такая очень хорошая. Мне тоже нравится. Иногда вот бывает тоже встану, залипну, прям смотрю. Ой, блин.
чувак, хорошо так на меня. Че, фиганул? Да, прям вообще. Блин, сорян, ну ты, если что, не переживай, у меня из болячек только этот геморрой, но он воздушно-капельным не передается, если Хорошо, что. что не жопа на меня. Да, блин, если бы жопой плюнул вообще, вот это было, вот тогда... Ты мне Да? фотку заехал, Реально? прям, я хуя. Серьезно? Да. Да я вроде как-то старался прикрыть, а видимо кулак, а тут дырка снизу. Где-то прицелился, да? Да. Понял. Да блин, поэтому по авиапарку гоняю. Да. Ой, блин, что-то расчихался, блин, у меня этот, походу, у меня же, знаешь, аллергия на кошек. Сейчас такие эти кисы передо мной едут, видать, из-за этого расчихался. Понял, да? Да. Да, знаю. Это меня еще с детства бабка научила шутить так. Ага. Да что ты... А? Чихаете на меня. Ой, господи, извини, ну ты же не веришь в корону? Сразу не признал. А что, в кепочке не признал такой модный? Не признал. По голосу узнал. Ой. А я хотел тебя чихом кадрить сейчас. Попала чуть-чуть. Ну я же вон из-за этой штуки. Красава. Не получилось закадрить, да? Нормально. Давай. Че, попал? Признаюсь честно, просто не знал, хотел познакомиться, не знал, как внимание привлечь. Меня Стас зовут. Я на паре. Ты на паре? А, извини, пожалуйста. Ну, вообще, в принципе, нормальный способ познакомиться, да? Хороший, да? Я хоть попал? Вот, здорово. Значит, все как по плану произошло. Но ты на паре, да? Поэтому сейчас не понял. Мгм. Если бы, конечно, не пара, мы уже, скорее всего, моя рука бы у нее в штанах была. Вот теперь будет подружкам рассказывать. С одной сегодня какой-то придурок пытался познакомиться, как давай чихать на меня. Меня очень радует, что большинство реагирует позитивно и с улыбкой. То есть у нас не было плана там напугать кого-то, у нас был план сделать прикольный смешной ролик. И в принципе так все и получается. Ну, а может кто-то еще и после встречи со мной начнет маски носить. Хуже от этого точно не будет. Да вы что, охренели, что ли, совсем, а? Чего? Ну, он мне Попал? набрызгал, конечно. Ой, блин, я не знаю, может... Я не специально... Ну, ты прикрываться надо. Так, ну, зачем? блин, да ты сам без маски. Да я это случайно. Ой. А? Че, попал, что ли? Ой, извиняюсь, пожалуйста. Ну это, вообще, как говорится, зараза к заразе не липнет. Извиняюсь, пожалуйста, простите, прикрыл, видать, плохо, с пробелом с каким-то.